Привет, друзья, с вами Ваймс, и я продолжаю проходить Mankind Divided. И с прошлого видео прошло недели полторы, наверное, так что я не особенно помню, что, собственно, происходит. Я помню, что я закончил этот квест. Что это? Ага, понятно, что это делает. Как это громко. Квест с, в общем, как он там, жнец? С убийцей. Интересный квест. Но что кроме этого происходит вокруг, и куда мне нужно идти дальше, сейчас будем разбираться. Тут все еще мины. Ну, не буду с ними связываться, я могу их, конечно, забрать. Но это не сильно помогает. Ладно, выход, видимо, только один здесь. Вот этот, откуда я пришел. И что касается вообще сайт-квестов и прочего. У меня есть важные объекты. Так. Угу. Всякие интересные вещи. И мне нужно с этим разобраться. Наверное, я этим для начала и займусь. Хотя сейчас посмотрим. Я сейчас сначала выйду на поверхность, чтобы я мог открыть карту. Если что-то из важных объектов поблизости, в этом районе, то я, наверное, лучше схожу туда. Так, показать на карте. Это не здесь. Это тоже не здесь, что? Да, видимо, оно все там. Ну, ладно. Тут я все открыл, да? Да. Ну тогда остается только свалить в метро. И, по-моему, здесь я все зачистил. Видимо, да. Ну, в метро так в метро. И тогда я все-таки включу себе сайт-квест сначала. Почему этот квест все еще здесь висит? Наверное, потому что он еще продолжится. Но странно, что он еще не продолжился. Ну, посмотрим. Так, куда мне сюда нужно? Видимо, да. И еще 40 минут ходьбы по тоннелю. Надо будет купить SSD. С другой стороны, без SSD реалистично. В плане времени перемещения между станциями. А здесь я был? Вроде бы да. Да, определенно был. Что я тут хакнуть? А, окно. Окно я тут хакнуть мог. И лазеры. Черт. Сойдет. И здесь вроде бы все зачищено было. Ну, относительно, по крайней мере. И мне сюда. Насколько меня здесь будут пытаться убить? Это не то, что я пытался подобрать. И что мне нужно сделать? Угу. Никого? Так, и как это все открыть? Возможно, так. Ну окей. Так. Не уверен, что это правильный маршрут, но хрен с ним. Да, 35 секунд. Access granted. Cops,
You! I knew it, man! I knew you were one of them all along! Do I look like I'm one of them? I can feel my hands right now, but if I could run a search for shadowy extra-government agent on the net, pretty sure it's all you. Fair point. What happened? You pulled a freedom of information speech on the state police? Ha fucking ha. They didn't wait for a speech, man. Lesson learned. Smash the state before the state smashes your nose. Little Kay asked me to get you out. She's the Kay now, man. I'm a liability to Sammy's dad. She cares about you, Yarik. She didn't want to leave you or Bones behind. Always was a cool cat, man. One of the good ones. She wrote the will come off 16 years ago and the conspiracies just keep checking out. Everything except the gray aliens, but who's to say that's not a metaphor? If she wrote the book... I don't believe in authorial intent. Okay. You told me you were a liability to Sam's dad. How do you figure that? Because the cops burned me, man. Exposure is death. They didn't have to ask a single question. Just took my DNA off their knuckles. My high school dropout date, my sister's parking tickets, my darknet proxies. Oral Cemetery. Oral Cemetery? They didn't get a lot of mainstream airplay. Anyway, Little K shouldn't have sent you. Sammy's dad has to be bigger than any man or woman. Sam's dad is bigger than you now, Yarik. The Resistance reached further than you planned for. You want to fall on your sword? There's a better place to do it than in a holding cell. Whoa! You know I use the term liability real broadly. I might have known you wouldn't keep your heads down during the riots. This is what a radical news source lives for, man! Lives and dies for! But the helmets on the streets, the extreme peacekeeping, that's not about the Golem riots. How are the Ogs gonna get over here? Carpool? No, someone, somewhere wanted the cops to clean house in Pride. And this is just the beginning. What if they could call martial law anywhere, anytime? Cops without borders. That's your prediction, huh? You can take it to the bank, man. The Palisade Property Bank. I warned you about picking a fight with Pikus. They've got a lot invested in protecting the message. Would I be talking to you now if Pikus had got to us? I mean, does Eliza Kazan have a sense of humor? All those bombs going off lately. What's one more in the sewers? A BTW? Those are all rhetorical questions. You don't say. But they're trying, man. Bones heard the cops talking about extraordinary rendition. What a wonderful connected world we live in when they can pin an acronym on you. ARC, NSF, who gives a rat's ass? And ship you off to a black site on the UN's credits. Just how many states are you an enemy of? All the corporate ones. Ладно. There's way out of Prague for you both. The Samizdat Resistance has organized everything. We just need to keep our heads down and get to the cleaners nearby. The cleaners? Irony. Wait, you mean going through the cops? Ну, я думаю, можно пойти зачистить там все. It's bad out there right now. Keep your heads down and don't leave here until I tell you to. I'll be back. Okay, I get it. Good. I'm gonna take another look outside. Куда им нужно дойти? Так, карта. Туда? Видимо, туда. Ну, вроде бы здесь все чисто. Для надежности. Опс. А, черт. Да, для надежности нужно снести щитки у турели и умереть от нее. Отличный план.
Так, теперь с чуть меньшим количеством наркоманства. Готово. Сюда, правильно? Ну, вроде все чисто. Так, что там еще? Это где и это что, это зачем? Там же? Ладно. Это тот чувак, который у меня в прошлый раз застрял в... Видимо, да. Нехорошо. Который застрял в машине. Industrial friend. You again. I have done nothing wrong. Please, do not leave me here. Our imprisonment is proof that Sam okay. is dead. No. Sam is dead, so all this coming. We're prepared, man. All we need to do is get to the rendezvous. The cleaners nearby. Наверное, так. There's a police locker in the corner that should be stocked with uniforms. Find something that fits and try to look convincing. We need the cops to think you're one of them. Good. It's time to go. Okay. Low profile. I'm very good at taking cover. I'll be right behind you. Are you going to make the deadline? What were you saying? Как-то они далеко друг от друга бегут. Да, все-таки не зря я тролль снес. Или они сюда пойдут? Нет, не сюда пойдут. Тогда все правильно. Я мог бы ее, конечно, унести. Это, возможно, было бы проще. Toto je nouzové varování. Pro vaši bezpečnost byl vyhlášen zákaz vycházení. Je zakázáno zdržovat se na ulicích. Opakuji, zákaz. Long live Sister. Incredulity is their shield. Dodržujte prosím zákaz vycházení. That was exhilarating. I can't breathe. Okay, now I'm. А третья где? Как-то они реально далеко друг от друга бегут. That was exhilarating. How much further? Do you think it is safe here? I don't think it's safe anywhere. But I think you can breathe here at least. There's a group organizing underground. They're doing everything they can to create a refuge, to get people out. I thought you were against groups like this. The way you treated Vlasta before. Vlasta was different. I trust these people. They actually care what happens to others. These men, they are part of this group? That's right. You were right before to do whatever it takes to try to get out of this city. This is your chance now. If you wait here, Kay's people will come for you. They'll do everything they can to help. I believe you. Thank you. I appreciate what you've done. Good luck, Olivier.
Она разве выжила в прошлый раз? Ладно. Yes, exit plans, man, exit plans. Always be making them. We worked this contingency plan out when we started Sammy's debt. Didn't think it would actually come to this, though. No one thought it would be like this. You're gonna need these documents where you're going, wherever that is. I hear Paris is the best place to have a revolutionary agenda these days. If you want to come along, you can be the muscle. Well, whatever your arms are made of, the stuff they use on space shuttles. No can do. I've got a previous engagement I really can't miss. Right, with the cardboard box company. Watch yourself out there, Kay. Kay? Kay is Kazdy, man. Kay is everyone. You're part of it now. We'll lie low until the morning, then go out to the trash fans. Окей. Оно выполнилось или мне еще... Видимо, выполнилось. Осталось встретиться с Миллером и два... Два важных объекта, которые... Там и там. Ну окей. Сначала вентиляция. Вентиляция не очень полезна. А это куда у меня сейчас выбрано? Наверное, лучше туда сначала. Ну, посмотрим, что там творится. И посмотрим, насколько туда вообще можно безопасно попасть. Черт. Окей. Okay. Мастер стелса. Черт, не мастер стелса. Невидимость всегда помогает. Когда есть энергия. Он не хочет сюда заходить, видимо. Я не против. Я, конечно, хочу кинуть туда им газовую гранату, но проблема в том, что тут люди немножко сагрятся от этого, скорее всего. И это, наверное, не очень хорошо. Так что, пожалуй, все-таки не буду. Так, я, кстати, не там... Нет, я там, где мне нужно быть, правильно? Просто это этажом выше. Или нет? Или что? Не, видимо, не там. Пофиг. А, так. Окей. Разница. Тут ничего полезного все равно нет. Что-нибудь интересное? Огромная стена текста, как минимум. Окей.
Как-то это все не очень помогает. Наверное, судя по тому, что там... Стоп. Так. В сейфе... Код это... Год, когда мы начали работать вместе. То есть, может быть, где-то здесь что-то можно найти по этому поводу. Или, может быть, нет. Не уверен. Но как минимум тут можно найти всякие детали и всякую хрень, которую можно продать. Это тоже полезно. Ну ладно, мне все-таки не сюда. Или, я не понимаю, оно сюда показывает? Хм. Но при этом, когда я захожу внутрь, оно начинает показывать хрен знает куда? Что за фигня? Возможно, это как раз то, что мне нужно. Но сейфа я здесь никакого не вижу, так прям сразу. Так что, возможно, он не здесь. Скорее всего, он не здесь. Ну, зато батарейка. Тоже пригодится. Ну, здесь явно ничего полезного. Я вообще там уже был. Сюда. Это мне сейчас не нужно. Тут ничего. Тут я уже был. Так, что там еще раз в задании? Ничего, оно исчезло? Какого хрена? А, ну сейф я здесь уже открывал. Не помню, что в нем было. И было ли в нем вообще что-то полезное. Но я его уже открывал. Так, а второй важный объект. Громилы семьи Твали. Окей. Там я когда-то был, наверное. Но не уверен, что это сейчас мне поможет. Как туда попасть проще всего? Просто налево. Окей. Это не сложно. You shouldn't be outside tonight, Adam. Prague is no longer safe. Yeah, I'm aware of that. I'm looking at a police barricade right now. They will not let you pass. But I can help with that. I suggest you take cover. Eliza, what do you have in mind? So. Now is your chance to get past them. Be careful, Adam. I do not want to lose you again. Ну, не так хорошо получилось, как хотелось бы. По-моему, мне без этой помощи пройти было бы немножко проще. Так, гранаты — это нехорошо. Ладно, неважно.
готов. Да, блин, там еще толпа прибежала. Да, мне определенно было бы проще без такой помощи, которая согрела половину города. Пофиг. А, нет, невидимость не помогает, когда по мне стреляют. Ловить чоки. Все довольно ужасно. Особенно ужасны гранаты, которые не летят. Кончились? Конечно же нет, там еще толпа. Черт, в руку попал. Это не очень хорошо. Это получше. Какая все-таки офигенная снайперка. Ну вот, вроде кончились все. Газовая граната. Надо, наверное, взять обычную боевую винтовку. Она может быть полезнее, чем то, что у меня. Дробовик вряд ли полезнее, чем то, что у меня. Где-то еще трупы есть. Полезно. Патроны всегда пригодятся. Так, что здесь происходит, кстати? Ничего хорошего? Don't start no trouble here, okay? No, that says anyone starts trouble, I have to take care. You know your type isn't so popular right now, right? No one's very popular right now. That's an understatement. I should have just closed up and gone home with all the business I'm doing tonight. You must be desperate for a drink to risk a hole in the head. What'll it be? What have you got? I've got Surly Welshman and Nice Rye. Nothing, thanks. Suit yourself. А мог бы какой-нибудь квест дать или что-нибудь такое? Back home you would already be dead. Ладно. А, мне показывает туда, но на самом деле вроде бы отсюда немножко более удобный проход был. Туда. Туда же. Это так. Так, насколько они на меня агрятся? Сильно. Но не мгновенно. В смысле, пока я не подошел в упор, они не агрились, а потом... Потом сагрились. И сагрили заодно всю улицу. Попал? Вроде попал. И в этого попал. Я хотел просто прыгнуть. На месте. Вроде кончились. Сюда? Нет. Оно опять показывает хрен знает куда. Да, оно показывает на вход.
Шикарно. Так, это закрыто. Ну, там есть вентиляция, я там был, по-моему. Да, определенно. Тут нет ничего полезного. Кто бы мог подумать? Ну, тогда второй этаж. Отсюда я только что пришел. Тут тоже ничего интересного. Тут? Тоже ничего интересного. Третий этаж? Или мне вообще не сюда? Ну карта, блин. Как меня бесит карта в этой игре. Что если я в каком-то помещении, то она показывает только это помещение, и нельзя посмотреть карту всего города. Ну, видимо, тут. Не, надо удерживать. Нет, это не то, что надо удерживать. В общем, я не знаю, что это мне все дает. Наверное, если бы я здесь изначально не был, то это мне как бы говорит, что здесь что-то есть. Что-то, возможно, интересное. Но я тут и так был, и все и так обыскивал, так что... Пофиг. Привет, снайпер. Пока, снайпер. Ладно, неважно. Я могу и так уйти. Ну и последнее, что мне осталось, это встретиться с Миллером. И это относительно недалеко даже. Ну как? Средне далеко. Но по пути вроде как не должно быть ничего особенно опасного. Ну или если что-то есть, то я могу это что-то убить. Так что это все не проблема. Что здесь происходит? Пятый уровень безопасности здесь происходит. И второй здесь. Окей. Выглядит просто. Окей. Это просто меня замедлит на 3 секунды. Отлично. Так, нужный ящик. Ну, код какой-то, возможно, вот как раз соседнего помещения или, возможно, чего-то другого. Я не знаю. От чего-то другого. Ладно, я взломаю, посмотрю, что там. Там веселье.
Чем оно так гремит? О, нет, робот. Тут никого нет. Зачем он вообще сагрился? Ладно, неважно. Окей. Я не уверен, что происходит. Но что-то происходит. Теперь друг для меня, или он всех подряд будет убивать, включая меня? Видимо, друг для меня. Ну, теперь у меня есть робот-друг. Это не сильно помогает? Ну, наверное, слегка пригодится. А тут я тоже не был. Удивительно. Тут тоже пятый уровень безопасности, отмычки у меня кончились. И это легко исправить. Сойдет? Сойдет. Сойдет. Все? Вроде бы все. Оно того не стоило. В принципе. Черт, кто-то согрелся. Ну, это не моя проблема. Это проблема того, кто согрелся. Что-то вообще происходит-то, кстати. Ясно. Черт. Ну, к счастью, он глухой. К счастью, я косой. И слепой. Немножко. Сойдет. Так, ну, в принципе, я пришел. Ау. Окей. Я точно пришел. С Миллером я говорить буду уже в следующий раз. Так что, наверное, на сегодня на этом все. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Спасибо за просмотр. С вами был Ваймс. Пока.